Итак, сегодня мы с вами едем снова на Ростовское море, только другой дорогой. В путь.
Ребятки, какой-то кайф прокатиться с ветерком. Опять велокомпьютер не включил. Понятно. И время не засек. Ну так. Хорошо. 5 минут. Какие ростовчаночки гуляют. Это улица Орбитальная. Сегодня прям хорошо, смотрите. Транспорта мало. Сегодня 2 мая. Все уже поразъезжались, видимо. Все уже жарят шашлычки. Сейчас пока едем по асфальту, и скоро будут грунты. Надеюсь, что все уже подсохло и такой жопы как в прошлый раз не будет. Чувачок еле идет. Уже на одну полосу. Адхи.
Ой, дело. Но тут сухо. Да, хорошо. Будем надеяться, что мы с вами, как в прошлый раз, в грязь не залезем. Нам, в принципе, пофиг. Я еду на танке, горный велосипед российского производителя Форвард. Ух, блядь, надо бежать. Там пиздец. Ой, извините за непарламентское выражение. Во время забыла, как эта улица называется. Фух. Мы с вами как раз едем по ней, и потом нас ждут опять грунты. Будет большой спуск вниз. Вот. Тут мы видим другим. Эта дорога ведет на совхоз Темирницкий и туда далее. Вот там северный, откуда мы выехали. А мы поедем по вот этой дороге на совхоз Темирницкий. Вот, погнали. Класс. Идем 18 километров в час сейчас. На спуске будем лететь в Колтос.
Раньше тут была колдобина на колдобине. А сейчас прям ровненькая, хорошая дорога. Молодцы. Вот брат велосипедист едет. Двадцатник идем. Вот какие-то поля. Все зелено. Колес по белу свету, косовые пригорки, велосипед наш друг, и мы в дороге. Велосипед друг, и мы в дороге. О, это мы, ребятки, приближаемся с вами к грунтам. Скоро пойдем вниз. Опять проедем через мою дачу. Посмотрим, что там как. Я по-быстрому посмотрю, все там в порядке. Поедем дальше. Мы опять сегодня увидим Ростовское море, только в обратную сторону. Придется там горку подниматься. Ох, как я это не люблю, но придется. Деваться некуда. Как говорят, через тернии к звездам. 17 километров скорость. Проехали 3 километра. Едва. Ребятки. Так, хочу посмотреть, сколько нам еще записи.
20. Вот, мы на грунты приехали. Дай бог, чтобы так не было. Лучше. Трошки вниз. Впереди, как мы видим, вот это строится Платовский. Вот это кайфы. Это кайф, лютый кайф. О, я балдею. Просто. Просто, ребят, когда бы еще покайфовать на грунтах, как мы здесь. Так. Надо проехать. Главное не ехать. Тут грязь, строительный мусор. Это охуеть, как всегда. Не делайте так, как все люди, которые там накидали мусора. Вот опять. Ну правильно. Зачем? На дорогу.
нельзя, значит, она получше будет. О, ребята, кайфы. Конечно, такие новые. Ребята, это кайф. Проезжаем на дорогу. Раньше такие были. Бывало ямы, уже были. Просто привет. Ну, как мы видим, сегодня у нас польза. Вот привет. Мы объехали. На 10 минут. Сейчас, видимо, скоро уже ролик будет заканчиваться. Да? Посмотрим, вдалеке северный. 37 минут. Да, сейчас этот ролик уже закончится. А мы посмотрим, что нам дальше. Так что оставайтесь на канале, мы с вами едем дальше. Подписывайтесь, ставьте лайки, репосты. Возможно, вы тут никогда не ездили. Хоть посмотрите, как выглядит. ты. Ну ничего. С вами Велопокатушка.
тоже.